Пошел. Выпишу шапки самогонку и смачно закусивши квашеной капустой. Дед Ничипор, ведомый вязковый оповедальник, раптом нечекано вымолвил. И до чего вы находливый народ, охотный до легких У Все присутные на застолье, что называется, на острыли в уши. И подрыхтовались, а послухать шарговый монолог деда И Он был непроизойденный, увезся оповедальник авторских сатиричных историй. Дед Нечипор почал сдалека. «Победайте ленку нотную поперку», — потекал дед Нечипор. «Да такая худенькая девка была, дошка баба Нюры, наставница по спеву. Да Мин съехала тому, что нормальный мужик на ее комплекцию не котить». А у столицы мода, э, мода на таких худеньких. Там ее от раз замуж забрали, да еще не один раз. Прям их не мужики мусить. Так вот, Ленку нотную поперку пошанцевала у этом, у как его, в бизнесе. Во! Узял ей один казах на посаду аж генерального директора. И стала наша Ленка нотная поперка урачом некой тибетской медицины. Суды расповедала девосная про это китайские леки. Народ, разваживший в уши, гроши нес ленки нотной поперки неумысленно. У нашем колгасном коровнику гною столько не сколько у ленки нотной поперки было гентикатихо долларов американских. И все было дорого, добро. Покульник привез один доктор-фармазонщик с Москвы, некие малазийские, те ластеры, те горчичники. Да пластары не абы якія, а по гэтым как его. Дапаннана технологіям зроблены ў Малайзіі. Ленка нотная паперка хотела далуччыць да до свайго глобальногоміжнароднага ббізнесу нашего калгасного ветеранара Петровіша даслала ему некую літаратуру праейныя е... малазійскія пластары. Петровович чалавек паважны і інтэлігентны. Усё уважліва прочытаў, што нотная паперка ему прыслала па літарах. и отмоюся, не буду людям это продавать. Там же гормонами все просякнуто. А гормоны, на вот колгасного быдла, уживают только в крайнем выпадку. А тут людям пропоновать для, для повеличения цесок у баб, так сказать, как это по ихнему по горскому будет. Во, фалоса мужиков. Им там в городе больше робить нечего. Бабам демонстрировать у всем хруди, а мужикам показывать свой даруй. Господи, фалос. Петрович знает, что каже. С гормонами организм за можно отреагировать непредсказально. Здоровье, что, по перку кто в Менску будет шукать? А Петровичу в очмыку деться. народ у деревни, утки на расправу. Покуль участковый приедет, Люди колами проведут свое дознание, следство с присяжными до вынесения в оконание присуду. Петрович, как в воду глядел, сдарился у Ленки нотной поперки у Менску дивная история с ее гормональными, будь я на нен... неладно, нанопластерами. Поперки на божатель Женька Гусар, в усы были у его ведомые, баба прозгетая в усы, спокойно же ношал, позбавлялись. Так вот, и он повелся на на уговоры, и купил себе пластырь для повышения своего мужского набытку. Жил себе мужик не тужил, бил жонку. И как это у них в городе принято, две полюбовницы. Бабы были сдавалены, так не маш. Захотелось ему и бессоромнику уразить их великим помером в своей господарки. Да умеет ли он канотная поперка переконывать людей во всякие глупства? Переконала мужика, что чем у мужика помешнок помер больше, тем больше бабы его любить будут. налепіў Женька гусар як гэтых карманаміальных нанопластеры і чакаю цуду, Яно ж адбылося, І так як Жэйка гусар не чаркаў, а справа была летом на аўтобусном прыпынке. Двер автобуса ўжо пачалі зачыняцца, як мужская гаспадарка Женька Гсара, які стаяў на прыпынку, рэзка выраслашырынкі штанов амаль на метр і акурат з віря автобуса была заціснута. Как в своей господарке не позбавиться, Женце Гусару пришлось скакать по проспекте нежелезности за автобусом целый припынок. Народ был в восторге. да такому померу навод наш колгасный бык-вытворца Буян мог бы позаиздростись. У Женки Гусара пошел, пошелась веселое житье после этого. Буево фалос не поменьшается, будь он неладный. Женкины и баба могли только любоваться на такие помер, бы никуда он сместиться не мог. Да и у Ленки нотной поперки та же история отбылась с грудьми. Вы помните, какие у нее маленькие были. А тут попер после этих нано и помер. Ни один стадник не вытримал, хиба что шахола танка Т-34. Зато и такие померы Ленка нотная поперка показывала за гроших. На этих, как его? Ну я там у городе, колхозный сход советца. А на презентациях ейного глобального проекта на напач на Прихильников у, нот, у Ленки нотной поперки про велизарной груди стало мабыть не башно. Да и бабы бессоромницы на например, Женьки Гуса разбегались поглядеть за гроши. Все было добро. Але Папережевых, их ветеринар Петрович, не жартуйте с гормонами, на вот нано. У одной пригожей раницы Женька Гусар и ленка-нотная поперка прочнулись и не нашли у себя ленка нотная поперка грудей, а Женька мужчинской господарки на огул. Ну и паника у них была. Когда Женька Гусар со своей бедой пришел до уролога, тот выгнал его с кабинета, как перекрута трансвестита. Причем крыл Женька Гусара таким отборным матом, от которого звяли в уши навыту лепшего материзника у нашей вёссы, у старшины Ленки Ленке нотной поперки урач порадила, припиши то и место, где вчера еще были в грудь и зеленкой. Вот с такой бедой Ленка и Женька звернулись до урча ихней малазийской нано-компании Таньки Клизме. Танька Клизма их уважливо выслухала, а потом сказала что раз яны працуют с нанотехнологиями, то хай отрымливают одна от нано, нано грудей, а другой нанофалос. думаю, после этой подеи выручка у Ленка нотной паперки у Женьки Гусара так сама стала нанопомеру. А вы кажете, техничный прогресс, инновации, вымывая шкодованием детний чипор и залпом оглушив шклянку самогонки, кимати, нотные поперки, баба Нюра, так само стала гнать по нанотехнологиям.